Привет, друзья, из ветреного Каменска. У нас осень, 30 сентября. Ну, еще днем пока 20-25 градусов. Довольно-таки тепло. Выезжаем на трассу М4. Это у нас Каменск идет, микрорайон 60 лет. Отправляемся мы с вами сейчас в микрорайон Лиховской. Тут на въезде заедем по просьбе трудящихся. Я вам потом расскажу. И поедем в Белую Калитву, прокатимся. Побываем в их достопримечательностях. Ни разу там еще не было. Нас вот друзья велосипедисты из Каменска туда периодически ездят. Ну, сейчас очень сильный ветер. Вообще езда проблематична. Они ездили обычно ночью, рано утром. Сейчас уже, дорогие мои, прохладненько. Пока что у нас здесь дорога бесплатная. Но сказали, к весне следующего года вся дорога до Ростова-на-Дону станет трехполосной и платной. Как удобно вот это переделывать, да? Старые советские дороги в платные. Я считаю, что, конечно, платные дороги нужно строить параллельно, но никак на месте старых дорог. Тем более, дорога это же не только вот этот асфальт сверху. Извините, это надо было вот это все прокладывать через горы, поля и так далее. Трасса пошла дальше на Ростов, сильный ветер сдувает. А мы поворачиваем на микрорайон Лиховской. Вокруг поля. Видите, а вот если под низ поехать, то на Белую Калитву и на Волгоград можно приехать. Тут такие интересные развилочки. Да, ветер сегодня, конечно, очень сильный. По трассе еду где-то километров 70. Сейчас вот в низину съехали здесь за деревьями. Здесь поспокойней. Встречает нас сильным ветром. Видите, он вот позади остается. Заправка, въезд. А вот, собственно, дорога, которая нам нужна. Кому интересно видео с микрорайона Лиховского, их там, по-моему, 2 или 3 есть. Можете посмотреть на канале, не найдете, пишите. А здесь мы, собственно, сейчас поедем. Это здесь бывший поселок МТС, потом бывший поселок РТС. То есть это было что-то вроде базы механизации здесь в свое время. Советская. Ее вот переименовывали. И возле нее вот образовался такой небольшой поселочек. Самое, знаете, что интересное, что здесь, оказывается, вокруг уже идет Красносулинский район. А вот только Лихая относится, микрорайон Лиховской. А вот уже хутор Лихая относится к Красносулинскому району, к комиссаровскому поселению. И здесь граница, кстати, подходит тоже. И вот его перенесли, этот поселочек, все-таки к Каменску-Шахтинскому и микрорайону Заводскому. Тут вот в полях просто товарищ, который просил, чтобы я туда заехал, наш узбек, который сейчас работает в Санкт-Петербурге, он не мог мне это нормально объяснить, но потом уже я в группе ВКонтакте в одной нашел тему этого поселочка, и потом он уже таки вышел на меня в Телеграме и написал. А он здесь когда-то жил, работал, и у его жены здесь была дача, домик, и они здесь отдыхали. Он здесь много тоже ремонтировал и так далее. Вот, и говорит, не могу приехать посмотреть. Очень бы хотелось посмотреть, как оно сейчас выглядит. Сердце, говорит, кровью обливается. Дорога, видите, хреновая. Хотя обещали, кстати, сюда сделать асфальт. Так и не сделали. Потом обещали сюда провести газ. Причем это еще было в 2020 году. Поедем посмотрим. Да, конечно, если бы здесь был бы асфальт, было бы получше.
Налево вон кладбище. Здесь где-то родничок, тоже вода бежит. Вот, и начинается сам поселочек. Когда-то сюда ходил автобус, но сейчас, видимо, он не ходит. Ну, народ кто-то живет. Ну, а на самом деле тут от Лиховского-то недалеко совсем. Просто что дорога такая хреновенькая. И тут всего, наверное, штук 15-20 домов. Сейчас поедем с вами посмотрим. Ну что, народ живет. Домики разные, видите. И старенькие, и такие в хорошем состоянии. В общем, разные. Где-то здесь, он говорил, был колодец раньше. А, вот он, колодец. Вот, наверное, дом, который продается. Вот это он, наверное. Да, ну снаружи так вроде убрано. Мы сейчас назад поедем, посмотрим. Здесь вот только хозяйством занимается. Остановка, видите, общественного транспорта. Слушайте, ну ничего, здесь ухожено. Газ, кстати, вот есть, видите. Газ провели. Ну, а там уже кто хотел, себе газ сделал. Вот такая вот одна, по сути, здесь улочка. По-моему, еще одна в сторону идет, и все. Улица Степная. Так сейчас вот это все выглядит. Да, по-разному, видите, есть старенькие такие хибарки. Не знаю, живет кто-то или нет. А есть, в принципе, домики ухоженные, хорошие. Вот Степная 1. И все. Дальше поля, а там вдалеке он М4 виднеется. Да, друзья мои, вот такой вот здесь райончик. Пообщался с местной жительницей, да, говорит, дорога ужасная, такси из-за этого не хотят сюда ездить. Света на столбе тоже нету, говорит. Часть домов заброшенных. Ездят только машины, автобусов нету. А в больницу еще куда-то пожилые люди. Тяжело добираться, конечно. Выборам, говорит, обещают. Говорит, выборы проходят. И ничего. Вот так вот и живут здесь. Ну, мы сейчас небольшую остановку здесь сделаем. Да. В советское время росло, развивалось, а сейчас все вот так вот. Не знаю, непонятно пока. Хотя, говорит, кто-то приехали, дом здесь купили с Лисичанска, беженцы. Потому что в Лисичанске, вы сами понимаете, сейчас какая ситуация. Вот так вот люди и живут. Да, а здесь вот это вот у них дача была. Или жила она здесь, я уже не помню. Забор высокий, колодец. Не знаю, сейчас камеру приподниму. Будет что-то видно там. Вовнутрь не пойдем. Вот такое вот место. Все, друзья мои, покидаем это место. Конечно, если бы хозяйка была, может быть, пустила бы, поснимали. Но она живет в Каменске и сейчас дом, видимо, продает. А сюда они раньше приезжали только шашлычки жарить. Ладно, друзья мои, все, отправляемся дальше в Белую Калитву. Там уже вернемся туда в сторону М4 и дальше там что-нибудь поснимаем. Проехали бы М4, довольно-таки интенсивный трафик. Вокруг эти поля, опять сильный ветер начался. Давненько ветра сильного не было, и вот опять. Ну, мы заводим мотор. Такая вот стела здесь.
Круговое движение. Красивый вид отсюда. Прикольный городок. Вот Северский Донец. Вон там на железнодорожный мост. Надо сюда как-нибудь будет на рыбалку съездить. Заехали в Калитву в саму. Улица Пролетарская. Ну, частный сектор такой, но асфальт более-менее нормальный. Сейчас надо здесь где-то поворачивать нам. Так, еще один мост, видите? Это Северский Донец, походу, петляет здесь. Вдалеке виднеется Северский Донец. Здесь соревнования что-то какие-то на байдарках вон стоят. Люди, здесь какая-то вот база. А спортивная площадка. Ну типа парка такого. Молодежь гуляет. Прикольно. У нас такого в Каменске нету. И вон, видите, еще много стройматериалов. У нас одно время мэр Каменска был Каюдин отсюда. Вон тоже еще, видите, байдарки. Улица Парковая. Так, а здесь вот парк начинается, ну, походу здесь идет большой ремонт. Так, ну, сейчас немножко здесь с краю где-нибудь посмотрим. Особенно здесь не погуляешь, потому что, видите, в парке идет ремонт. Давайте вдоль здесь просто проедем. Да, будет шикарный парк, надо будет сюда в следующем году приехать. Ну, вообще, я так понимаю, это у них самый крупный здесь большой парк. Пыль, правда, очень сильная. Ой-ой-ой. Глаза заметает. Видите, у них и колесо обозрения здесь. В общем, классный парк будет, но надо приезжать попозже. Вот центральный вход. Едем мы дальше по Белой Калитве. По навигатору сейчас едем на смотровую площадку. У них здесь есть какая-то горка. О, вот это вот она, видимо, вот тут. Посмотрим, какой с нее вид. Храм красивый. О, река еще какая-то. А, ну здесь же это Калитвенка или какая-то бежит река. Или Белая Калитва она называется. Прикольный городок, тоже такой интересный. Такой же, только ветреный, как и наш. А здесь, наверное, рынок или что-то такое. Много машин здесь. Да, рыночек. Так, а нам надо ехать прямо. Тут такой перекресток интересный. Ну, такой городок побольше. Не поселочек. Видите, довольно-таки серьезный уже. Но пока здесь вот частный сектор. Дорога старенькая, но в принципе сносная.
Вот такой здесь интересный вид сверху. Так, куда-то дорога ведет дальше. Здесь мобильные вышки стоят. Вдалеке вон Северский Донец бежит, а вон какая-то площадка. Ну мы сейчас здесь где-то спустимся, я надеюсь. Навигатор завел. Вот отсюда тоже вид, гляньте, какой красивый железнодорожный мост. Вокруг степь, а внизу вон домики у реки. Я, наверное, не с той стороны заехал, по какой-то дороге меня навигатор повел. Вот она, дорога, видите, идет. Грунтовка такая, щебенкой засыпана. Я, видимо, не там повернул. Или навигатор здесь глючит. Ну, вид отсюда, конечно, прикольный. Особенно, как у нас нельзя на дронах летать. Так хотелось бы видео поснимать. Но, увы, у нас нельзя. И как минимум до окончания СВО вряд ли разрешат. Давайте с вами немножко пройдемся вокруг, посмотрим. Здесь дозорная гора. Ну, во времена Великой Отечественной войны здесь, скорее всего, конечно, были боевые действия, потому что, видите, такая стратегическая высокая точка. И здесь вот и мемориал есть. А вон, я не знаю, метеорологическая какая-то вышка. И на ней, конечно же, все мобильные операторы располагаются. Здесь вот такая заасфальтированная площадка. Здесь, скорее всего, мемориал воинам, погибшим в Великую Отечественную войну. Сюда на День Победы люди приезжают. Да, вид, конечно, красивый отсюда. Да, какой, конечно, интересный город. На нескольких берегах рек он раскинулся. И частные секторы, большие дома. Да. Ух ты! Здесь даже, гляньте, исторический памятник. Воинам Игоревой рати, храбрым русичам. 12 век. Или это у нас 13-й получается? Ну, 1185 год. А я думал, Великой Отечественной войны. Но здесь, по-моему, где-то здесь есть и мемориал времен Великой Отечественной войны. Сейчас я навигатор открою, посмотрю. Ну, в общем, вот такая вот красота здесь вокруг. Кто будет здесь проезжать, советую заехать. Потом надо будет заправиться где-то. Потому что 300 километров проехал, ну, у меня вообще, наверное, на 360 где-то хватает. 370 бака. Надо на заправку ехать. Ну, домики, видите, высокоэтажные тут идут. Магазинчики какие-то. Ну, ветер, конечно, сегодня что-то с чем-то. Ну, такой прикольный городок, интересный. Даже поинтереснее Каменска. Здесь как-то дорога получше и чище, он убраней, что ли. Хотя по населению он, по-моему, плюс-минус такой же. Ну, Каменск, что-то микрорайонов только. Ну, интересный город. Камеры везде висят тоже. Вот какой-то обелиск времен Великой Отечественной войны. А, это вот, кстати, вокзал. Здесь ветка на Волгоград идет. Ну, а городок неплохой. Мне нравится. Понятно, что небольшой, но каждому свое. Вот так, немножко отдаленно от М4 находится, конечно. Но здесь у них другая вот эта трасса Волгоградская идет. И туда на Морозовск, тоже на север еще идут дороги.
Школа номер 2. Магнит Косметик. Олень. Тоже в разное время застраивался. Улица Энгельса. Едем не спеша. Перекрестки тут, конечно, забавные. О, ДК Чкалова. И Чкалов он стоит. Чкалов — это летчик советский. По-моему, перелеты большие совершал. Мы сейчас мимо него поедем. А вот он, гляньте, ну, красивое здание, отремонтированное. Ну мы практически приехали. Вот он, парк идет, собственно, за ДК Чкаловым. Ну, такой неплохой парк. Сейчас вокруг него проедемся. Машину пропустим. Видите, здесь такой дворец спорта шикарный. Да, интересный городок, интересный, небольшой, но такой прикольный. Много в нем интересного. Парк вот тоже неплохой, детские площадки в нем есть. И красивый ДК. Ну, это вот центральная часть, я так понимаю, города. Ну, вот большой, конечно, самый парк — это Горького, там и зоопарк и так далее. Вот, ну, он сейчас ремонтируется. О, кстати, гляньте. А здесь вот, собственно, и площадки для катания на скейтах и самокатах. Да, в Каменске нет ни одного такого парка. Вот Маяковского парк бы под такую реконструкцию подошел бы только так, я считаю, по размеру и так далее. Остальные все парки маленькие, но пока в Каменске ничего не делают. Ну так, приятненький, уютненький городочек. Спокойными улочками. Чем-то он, кстати, Донецк напоминает. Ростовский. Ну, высокоэтажек здесь побольше. В Донецке там, конечно, нету такого количества. В общем, мне здесь нравится, друзья мои. Кто будет здесь рядом, советую к посещению. О. Казаки, что ли, нет? Вот тоже еще здесь где-то краеведческий... это ЗАГС у них. Где-то есть у них краеведческий музей. Здесь неплохой городочек. Горизонт весь в пыли. Но сейчас вот ветер в спину, как-то полегче. Но все равно бывает, конечно. Едем мы сейчас назад. Там есть гора Две Сестры. Попробуем туда проехать. Как... Это у нас пошел Покураев. А вот, наверное, Две Сестры, вот там заезд с другой стороны. Храм виднеется. Сейчас поедем, сейчас посмотрим. Дороги здесь извилистые. Этот есть. Сейчас подъедем, посмотрим описание. Охраняемое ландшафтное урочище Черная Балка. Видите, тут запрещается все вот это дело. Нельзя, короче, здесь охотиться. Что-то там и рыба нарисована. Не знаю, можно ли рыбу ловить или нет. Тоже наставили везде знаков водоохранная зона. Конечно, красавцы. Ну, только дороги у нас везде грунтовые. Ух ты, гляньте отсюда, какая красота. О, и, кстати, машина тоже стоит. Ну вот они, две горы. Одна, видите, и вторая. И внизу Северский Донец. И он, Калитва виднеется отсюда хорошо.
Короче, классное такое место. Видите, вот оказывается, у нас здесь в Ростовской области совсем недалеко и такие вот чудесные места есть. На одну гору дорога ведет. Видите? Сейчас попробуем сюда проехать, посмотреть. Кто-то тоже он приехал посмотреть. Ну, конечно, надо ехать, когда сухо, потому что дорога здесь грунтовая. И будет, конечно, грязно. Да, здесь, конечно, красота. А вон и люди вдалеке, видите, ходят. Наверное, фотографируются. О, можно здесь и вниз спуститься. Так, сейчас мы заглушим. Ветерок. Вот видите, здесь для экстремалов можно вниз спуститься. Да, вот такая вот красота, две сестры. Так, ну можно туда аж прогуляться, друзья мои. Ну, не хочу в этот раз идти. Уже устал, много находился, и времени уже много, надо домой ехать. Но вы, если здесь будете, обязательно прогуляйтесь на вот эту гору пешком. А мы сейчас попробуем на вот эту верхнюю заехать. Там дорога вроде получше, поположе. Сейчас попробуем туда заехать и сверху посмотреть. А так вот, видите, люди тоже гуляют. Места чудесные. О, а здесь заезд получше. Здесь можно дальше заехать. Там, конечно, вниз я, если спущусь, я наверх уже не заеду. Там только пешком. Ну, надо другой транспорт иметь для таких, конечно, поездок. Но место здесь, конечно, прикольное. Но аккуратно надо ехать, потому что можно вниз ползти только там. Заехали мы наверх. Конечно, тяжело на таком аппарате. Тяжелый, чуть лево-вправо. Чуть не уронил. А вон, видите, люди пешком идут. Были на вот этой вот горе. Наверх заезжал, даже немножко запыхался. Видите, здесь порода такая вот выходит наружу. Вдалеке где-то дорожки. Вообще интересное, конечно, место. Пойдемте наверх заберемся на самый. Ну, эта гора получается чуть выше даже, чем-то. Ну, стой сюда, можно прям на самый верх заехать. Какой красивенный вид отсюда. Видите, дальше идет, не знаю, деревушка какая-то, какое-то село. Частный сектор идет. Ну, а там вдалеке виднеется Белая Калитва. Ну, сейчас, видите, не так хорошо это все дело видно, потому что пыль идет. А здесь такого типа заповедника вокруг. Да, ветер, короче, сегодня, друзья мои, очень сильный. Ну что, в таком прекрасном месте будем заканчивать наше сегодняшнее путешествие. Надеюсь, оно вам понравилось. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Ну и, как всегда, всем мирного неба и крепкого здоровья. Давайте, дорогие мои, пока-пока. А я выдвигаюсь назад в Каменск. Да, красота.